Всем привет! Сегодня мы с вами будем плести вот такой глаз. Нам понадобится белый, голубой, красный и черный бисер. Леска 0,2 или 0,22 мм. На левый конец набираем 3 белые и 3 красные бисеринки. Вторым концом проходим в последнюю набранную. Складываем концы вместе, чтобы плетение было на середине. И затягиваем. Держим вот так и на левый конец набираем 4 голубые бисеринки. Вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем одну голубую и две белые. Вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем одну белую и две красные. Вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 3 белые бисеринки. Вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 2 красные и 1 белую. Вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в 2 следующие бисеринки. Одну на шестерке, она у нас белая, и одну в этом ряду. На левый конец набираем одну белую и одну голубую. Вторым концом проходим в последнюю набранную. На левый конец набираем 3 голубые бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 2 черные бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем одну черную и одну голубую. Вторым концом проходим в последнюю набранную.
Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 2 голубые бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 2 белые бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 2 белые бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 1 белую и 1 красную. Вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 2 красные бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 2 красные бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 2 белые бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 2 белые бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующие 2 бисеринки, 1 прошлого ряда и 1 этого. На любой конец набираем 1 белую бисеринку, вторым концом проходим через нее. На левый конец набираем 1 белую, 1 красную и 1 голубую, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 2 голубые бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную.
Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем одну голубую и одну черную. Вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 2 голубые бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 2 голубые бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем одну белую и одну красную, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем одну красную и одну белую, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем одну красную и одну белую, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 2 красные бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 2 красные бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 2 белые бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующие 2 бисеринки, одну прошлого ряда и одну этого. На любой конец набираем одну белую бисеринку, вторым концом проходим через нее. На левый конец набираем одну белую и 2 красные, вторым концом проходим в последнюю набранную.
правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 2 белые бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 1 белую и 1 голубую, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 2 голубые бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 2 голубые бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 2 белые бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 2 белые бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 1 белую и 1 красную, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 1 белую и 1 красную, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 2 красные бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующую бисеринку. На левый конец набираем 2 красные бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующие 2 бисеринки, 1 прошлого ряда и 1 этого. На любой конец набираем 1 красную бисеринку, вторым концом проходим через нее. Правым концом проходим в правую бисеринку. На левый конец набираем 1 красную, 1 белую и 1 красную. Вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в 2 следующие бисеринки.
На левый конец набираем 2 красные бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующие 2 бисеринки. На левый конец набираем 2 белые бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в 2 следующие бисеринки. На левый конец набираем 2 красные бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в 2 следующие бисеринки. Набиваем глаз, я буду набивать ватой. На левый конец набираем 2 белые бисеринки, вторым концом проходим в последнюю набранную. Правым концом проходим в следующие 3 бисеринки, 2 прошлого ряда и 1 этого. На любой конец набираем 1 белую бисеринку, вторым концом проходим через нее. Выводим концы лески так, чтобы они встретились. Завязываем 3 узелка и обрезаем концы. Вот такой глаз у нас с вами получился. На этом все. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, а также на другие мои социальные сети. Ссылочки есть в описании. И всем пока!